У нас собраны люди Киев, Ровно, Днепропетровск, Одесса. В принцип отбора луч, лучшие попали сюда, в принцип отбора. Смотрела по э, детской лиге, по первой лиге. У нас э, за 20-летних играет два основных человека. Это Вита Горобец и Оля Яцковец. Конечно, без них очень тяжело. До этого у нас был сбор, к сожалению, только семидневный. Это связано и с поступлением в институт, и сдачей ЗНО, поэтому мы раньше не могли начать сборы. И этот турнир показал, что мы не готовы немножко физически были. А сейчас мы над этим работаем. Мы сейчас вышли на финишную прямую. Сейчас у нас на сборе осталось 13 человек. Мы должны к концу сбора оставить 10. А чем работаем? Уже корректируем. Корректируем взаимодействие, комбинации. Венгры очень хорошая команда. Они были в дивизионе А. К сожалению, предыдущий возраст не вышел в дивизион, в дивизион А, поэтому 96-й год играет в Б. Сильная команда, уровня, наверное, Польши. Румынию я видела. Половина людей была в прошлом году, по 96 Есть задумки. Черногория не знаю. Ничего не знаю. Будем посмотрим. Это у нас последняя игра с ними. Я надеюсь, что мы успе сможем посмотреть. Особенность в том, что Люди, которые находятся у меня в интернате, моя задача их сохранить и вырастить. А здесь э, отобрать и лучшие попадают в сборную. Конечно, я получаю удовольствие. Тренерство сборной дает мне возможность расти как тренеру, смотреть другой баскетбол.